Водные фонарики, шоу и море краски. В субботу в городском парке пройдут два фестиваля. В 3 часа начнется одно из самых популярных движений на открытом воздухе – Color Fest. На территории парка для гостей устроят импровизированный концерт со скрипачами, вокалистами и театром огня. В 10 вечера на воду запустят фонарики. Вход свободный. По желанию участникам выдадут защитные маски.